смотрели вот и ну, что можно их конечно хорошая команда вот молодая команда вот имеет хороший подбор футболистов которые в принципе все играют в европейских чемпионатах вот и быстрые футболисты то есть конечно мы понимаем с кем нужно с кем завтра столкнемся вот и понимаем что в принципе нам деваться некуда так что завтра будет очень интересная игра вот и надеюсь что мы порадуем болельщиков как вот такой тезис, что сборная Польши хоть всегда была, исповедовала такую силовую манеру, а сейчас они, они более техничная команда, чем раньше. Это вы заметили? Или ну, это? Вы знаете, судя по просмотрам, да, есть немножко. Конечно, то, что касается защитной линии, все-таки силовой больше и есть, футбол остался. Что касается созидания, больше да, появилось техничных футболистов и быстрых футболистов, которые могут в одиночку решить. А что ты скажешь о Левандовске? Фоменко сказал, что это главная, основная ну, главная. Да, боль. Это, это действительно гла главный ударный момент у них. И к нему, конечно, нужно уделить очень большое внимание. В принципе, вся острота, которая исходит, это, в принципе, из стройки э, с Баруси Дорфман исходит. И еще вот э, десятый номер у них у Такой тоже вчера запомнился. И ничья а что из этого Какого еще нового да? ну, Вы знаете, я думаю, что об этом результате не стоит думать. Потому что ничья для нас будет неприемлемый результат. И все мысли должны сейчас быть только на победу. Конечно, будет очень тяжело, и мы это понимаем, но если мы сделаем это, это будет, скажем так, очень хороший шаг для выравнивания наших позиций. Руслан, вчера вечером на чем акценты были в тренировке? Ну, я думаю, что это, в принципе, внутренняя кухня. Вот я не, не думаю, что нужно на прессу это говорить. Все-таки вы меня поймете. Мы наиграем, неделю мы наиграем то, что мы хотим показать с Польшей. Я думаю, что в игре увидите. Слышали о том, что матч может пройти с закрытой крышей? Нет, честно снова не ну, слышал. Крыша закрыта, закрытые будут играть. Есть, я, я думаю, что по походе на дождя нужно... не будет. <laughs> уже легче. А влияет как-то тот факт, что может президент Украины будет на матче? Ну, это приятно всегда, что когда президент поддерживает, именно, приедет поддержать команду, то надеюсь, что это и на нас тоже отразится очень хорошо. С новым тренером штабом, с новым тренером уже с команда или еще какой-то адаптационный процесс продолжается? Ну естественно, сразу все не может быть. Да, там, естественно, мы привыкаем и к требованиям и ко всему пониманию, но в принципе футбольная, футбольная такая тезис, да, можно сказать, он. Везде одинаковый, похож, то есть везде требуются результаты полной самодачи. Здесь, здесь мы это и попытаемся завтра это показать. А что касается там дальше тактических каких-то своих требований, естественно, мы будем к этому привыкать. Непривычно было жить отдельно, приезжать на базу тренироваться? Ну, ну как-то как да, как-то непривычно с первого взгляда, но это... Скажем так, это наша жизнь футбольная, это мы должны быть ко всему готовы. Женя Коноплянка, большая потеря, не буду. Ну естественно, конечно.